Приветствую перекупцев. Короче, короткий видосик. Будем тестить сейчас присадку Люквимоля стоп-стук гидрокомпенсаторов. Вот, короче, есть пряник. Пряник 9-го года. Пряник неважно себя чувствует в плане двигателя. Пойдем слушать. Есть, да? Вот, купили, короче, присадку Люквимоля. Сейчас будем ее заливать и смотреть эффект. Погнали. Так, ну, присадку залили, сейчас осадки стекают. Короче, я так думаю, что нужно будет сейчас закрутить крышечку и прокатиться немножечко, чтобы масло с присадкой перемешалось там внутри. И, соответственно, начало работать. Присадка начала работать. Давайте ждем. Сейчас я проеду буквально километра полтора-два и посмотрим эффект. Ну что, проверяем. Ну, гидрики стучат, но уже существенно меньше. Звук стал чуть-чуть потише. Но выводы делайте сами. Ну, теперь хотя бы в салоне не так слышно гидрики. Но я считаю, что цель оправдывает средства. Слушайте, пацаны, нет, нифига не конец видео, короче. Время 6 часов, сел в тачку, а звук гидриков почти пропал, пацаны. Она постояла, короче. Видимо, масло перемешалось. Движок вообще нормально стал работать. Блин, ну короче, рабочая присадка. Рабочая присадка, ребят. Пользуемся, юзаем.